Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хотела бы вам рассказать об вот этой руне. Это нортумбрийская руна Лук называется она. И я бы хотела поделиться тем, как она работает в рунических наборах, в программах, как она себя проявляет. Если вы будете регулярно использовать эту руну, вы почувствуете, что она на самом деле, у нее второе значение ветер, она так и работает. Эта руна способна своей энергией очень быстро двигать различные события, или приближать их, или удалять от человека. Ну, как правило, всегда люди торопятся что-то делать, хотят быстрых перемен. Вот эта руна, она вполне способствует этим самым быстрым переменам. Она из-за этого и имеет несколько таких значений. Ее называют лук, ее называют ветер. И я еще считаю, ну это мое личное мнение, что она включает в себя 3 руны Алу, то есть Алгиз, Лагус и Урус, 3 руны, которые дают удачу в делах. То есть это как бы вот, видимо, в свое время была стилизована эта формула вот в эту букву или руну, которая, в общем, сочетает в себе все данные параметры вот этих 3 рун. Как можно использовать эту руну для удачи? Здесь мы перемещаемся в картиночки, которые я подготовила, и я вам расскажу. Вот такие небольшие формулы: руна Тейвас и руна Лук. Эта формула, она очень хороша для амулетов мужских, поскольку она убирает агрессию. Ну, можно ее, наверное, и в женских амулетах использовать, но как-то вот у меня она используется для мужчин. Убирает от мужчин агрессию, которая к ним идет от женщин. Злость какая-то определенная, которая забивает энергетические центры мужские и способствует тому, что мужчины становятся агрессивными, злыми. Вот этот вот ставчик, если его использовать в амулетах для мужчин, вот эту проблему очень неплохо решает. Плюс он дает дополнительную удачу в делах, соответственно, и вот эту агрессию, которая может возникать в мужчине вследствие, так сказать, негативного общения с женщинами, либо вследствие того, что женщины мужчин часто раздражают, направлять на решение проблем, связанных с какими-то делами нужными мужчине, а не на то, чтобы как бы его агрессия выливалась на партнера. Если мужчина не имеет женщины, которая его раздражает, то этот знак просто можно использовать как дополнительно привлечение удачи и направление энергии мужчины в нужное русло. Естественно, эти руны можно использовать в комплексе с другими рунами. Если у вас есть пожелания какие-то особые, вы можете эти руны дополнять еще другими рунами, как, например, руны Соуло, Манас, неплохо будет работать. Ну и другие руны, способствующие развитию удачи. Второй знак – это еще более усиленная, та же формула, но еще более усиленная. То есть она конкретно используется для того, чтобы устранить негатив, который идет от других людей и мешает продвижению человека. То есть такой формулой можно снимать блок на удачу, но именно блок, и способствовать быстрейшему продвижению дел. Естественно, такую формулу тоже можно дорабатывать до какого-то нужного, так сказать, рунами дописывать до какого-то нужного вам объема. То есть сюда можно еще подставлять дополнительные руны, там, например, руны Ингус. Хотелось бы еще заметить, что
если сюда добавить руну Ингус, то, соответственно, это амулет можно использовать как защита или как улучшение потенциальных сексуальных возможностей мужчины. Вот. И третья формула, это непосредственно используется для тех мужчин, которые уже находятся в партнерских отношениях с женщинами. Она немножко защитного плана, то есть тут и учитывается и партнерские отношения мужчина-женщина, да, и в какой-то степени сексуальный потенциал мужчины можно стимулировать, и также удача в делах. То есть это формула больше подходит для мужчин, имеющих пару, либо женатых. Вот такое интересное использование этой руны. Ну, здесь пока что я ее вам описала как для работы с амулетами. Я иногда вот использую эти программы таким образом. Но также ее можно использовать и в ставах, вот эту как дополняющую, для того, чтобы ускорять работу рун, ускорять работу вашего намерения, чтобы события происходили побыстрее. Вот эти формулы можно использовать по вашему усмотрению вот в таких вот различных программах, которые вы пишете рунами. Спасибо вам большое за внимание. Буду благодарна, если вы выскажете какое-то свое мнение по поводу услышанного. И каким-нибудь образом мне свое это мнение передадите. Мне будет приятно узнать, что вы об этом думаете. Спасибо вам большое за внимание. До свидания.